Давайте поговорим о том, почему психолог не дает советов. Во-первых, этический кодекс психолога предполагает, что психолог не дает советов. Сама работа психолога не подразумевает, что мы наставляем людей, что мы говорим им, что делать. Это просто бессмысленно, потому что работа психолога заключается совершенно в другом. Давайте представим, что психолог дал вам совет расстаться с вашим абьюзивным парнем. И когда это произошло, вы послушались, расстались с этим парнем, и вам стало плохо. Вы почувствовали себя плохо, вы скучаете по партнеру, вам грустно, тяжело. Кого вы будете винить? Скорее всего, вы будете винить вашего терапевта, который посоветовал вам. И, возможно, в этот момент вам покажется, что это было не ваше решение, что вам это навязали, и вообще вы все-таки любите вашего партнера. Не все советы работают для всех людей. Для кого-то этот совет может сработать, для кого-то нет. Чтобы, правда, создать какой-то опыт и интегрировать его в свою жизнь, недостаточно просто послушать кого-то. К сожалению, мы учимся на своих ошибках даже больше, чем на ошибках других людей, потому что это был наш опыт, и мы на собственной шкуре осознали, что это такое, как это работает, и почему там так не надо делать, например. Но психолог может давать рекомендации. Чем рекомендации отличаются от советов? Рекомендации, они как бы подтверждены какими-то данными, научными данными, то есть мы не берем их из головы, это что-то обоснованное. То есть, по сути, когда мы даем рекомендацию, мы, по сути, занимаемся психопросвещением. То есть мы рассказываем о каких-то закономерностях, особенностях психики, мы не наставляем человека в этот момент, не учим его жизни, мы просто делимся важными знаниями.